Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма власний погляд. І в наступні хвилини у нас студії народний депутат України, який представляє фракцію Удар Віталія Кличка Артур Палатний. Вітаю вас, пане Артуре. Доброго дня. пане Артуре. Яким чином парламент на вашу думку має реагувати на результати псевдореферендуму, який відбувся 11 травня на сході нашої держави? З одного боку, ми чуємо думки ваших колег від опозиції, які кажуть, що треба дослухатися до результатів цього референдуму. З іншого боку, є думки ваших колег з більшості дослідити, хто і яким чином фінансував цей псевдореферендум. Яка ваша позиція з цього приводу? Я вірю, що парламент завтра дасть надліжайшу оцінку цьому псевдореферендуму. Ми побачили, що люди голосували по долом автоматів. На Востоку сьогодні, на жаль, знаходиться дуже багато військових, добре підготовлених людей. И мы увидели с другой стороны, что много районных, областных э, центров сегодня во многих единицах не произошло голосование. То есть люди не пришли на референдум. Э, что касательно наших коллег по оппозиции, то, э, к сожалению, э, я, так, я думаю, что что касательно финансирования... Э, псевдореферендуму, то те люди, которые сегодня громче всего кричали за поддержку этого референдума, эти люди, к сожалению, говорят те вещи, которые они наверняка хотят, чтобы сегодня Украина не была целостной, целостной чтобы сегодня Восток отделился от основной части Украины. Мы увидели это в Крыму. И мы наблюдаем это на Востоке. Но я хочу уверить, что Украина – это единый народ. И украинцы, и находящиеся, в свою очередь, не только на Западной Украине, но и на Востоке, хотят видеть Украину целостности. Поэтому этот псевдореферендум, я уверен, Верховная Рада не признает, как и не признала все мировое сообщество. Как вы думаете, эти люди от оппозиции, вид от имени тих людей, які живуть на сході нашої держави, відстоюють власне їхні інтереси, вони користуються довірою серед тих людей, які є активними учасниками заходів масового протесту, чи ні? Здесь есть э, два направления. Вот я б развил мысль в двух направлениях. Первое. Если они все-таки э, влияют на процессы, происходящие сегодня на Востоке, тогда я хочу им задать вопрос. Почему не прекратить вот это вот кровопролитие и противостояние? между разными э, слоями населения, между востоком и западом. А если они не влияют на этот процесс, то зачем тогда им поднимать этот вопрос? Тогда нужно сегодня власти разговаривать с теми людьми, которые действительно имеют влияние на ситуацию, сложившуюся на Востоке. Безусловно, эту ситуацию нужно сегодня прекращать. Не только э, путем введения войск, но и э, путем переговорного процесса. Почему? Потому что мы не будем разделять погибших людей на э, патриотов Украины, на э, прихильников э, э, присоединения к России. Это все наши украинские граждане. И за каждого... У убитого чи погибшого человека, ми нісемо ответственность. Ми это український народ. Сьогодні ми почули думку Олександра Єфремова, лідера фракції партії Ріоні, які обіцяє за, за кожного загибло звернутися до міжнародного арбітражу для того, щоб детально розслідувати факти загибелі цих людей, власне, як сприймаєте ці заяви. Ви знаєте, і піара, в ті заявлення ніяк не восприймаємо. Потому что если бы пан Ефремов захотел навести порядок в восточных регионах, где он не один раз избирался как народный депутат, где он имеет поддержку электората или имел поддержку электората, то сегодня, наверное, бы уже депутаты от оппозиции предложили бы выход из ситуации. Выход переговорным, в первую очередь, процессом, а не путем силового воздействия. І потім таких от е угроз Ми почули також думку від прем'єр-міністра України Арсенія Цюніка для того, щоб стабілізувати ситуацію на сході нашої держави, для того щоб примирити українців, варто провести загальнонаціональний круглий стіл. На вашу думку, чи потрібно це робити в нинішніх умовах? Тому що з одного боку проведення всеукраїнського референдуму, ми пам'ятаємо, як парламент не підтримав точніше, все всенародне опитування з іншого боку, така. А загальнодержавная дискуссия, Чи потребна у нас в данных умовах? В этой связи я действительно поддерживаю Арсения Петровича. Почему? Потому что любой, знаете, есть хорошая пословица. Всегда плохой мир лучше, чем хорошая война. Если мы путем создания круглого стола, привлечения действительно всех сторон, которые влияют на развитие ситуации, или на стабилизацию ситуации на Востоке, если мы сможем собрать людей, посадить за круглый стол и найти хоть какие-то пути решения этого вопроса мирным путем, то я считаю, что это нужно делать. Чем меньше гибнет граждан Украины в этом конфликте, тем будет лучше для нашей страны в будущем. До 15 травня, пане Артуре, в парламентской Тимчасова спеціальна комісія, яка опрацьовує зміни до конституції, має запропонувати сесійній залі проект таких змін. Власне, ми не знаємо більш детально, над чим зараз працюють законотворці, але тим не менш, яке ваше бачення, які мають бути зміни до основного закону нашої держави сьогодні. Я коли виступав з трибуни Верховної Ради, я говорив дві двох віщах: федералізація і це децентралізація. К сожалению, ні многі розуміють різницю. Поэтому я, я, я уверен в том, что в изменении этих конституций должен быть уклон над децентрализацией страны. Что такое федерализация страны? Федерализация страны ⁇ это сегодня создание отдельных княжеств. Это государство в государстве. Мы сегодня не можем разобраться в двух причинах между Востоком и Западом. У нас происходит конфликтная ситуация. А представляете, если у нас будет много таких так называемых княжеств. Украина... Это фактически разрыв Украины на части. Децентрализация – это другой процесс. Это сегодня мы даем намного больше полномочий местным, областным, радам, советам. Даем возможность использовать и распоряжаться своим бюджетом, І маємо можливість давати більш високі повномочі не тільки обласним, але й місцевим районним радам. Як ви думаєте, після президентських виборів бажання продовжувати адміністративну реформу в депутатського корпусу і в нового президента залишиться, тому що з одного боку дійсно є, є обіцяна реформа, з іншого боку, приходить новий президент і залишається в нього достатньо сильна вертикаль і відмовлятися від повноважень. Ми знаємо, як. посадов на изменю это то районные адміністрації администрации залишается областные адміністрації администрации від ведь все отмовляется вот это такой непопулярный крок Чи піде на це новый президент украины ну во первых сегодня мы работаем над изменением конституции где полномочия президента будут не такими весомыми и не такими серьезными какие были до этого времени а самое главное, я вам скажу, что сегодня новый президент будет обязан сделать эти шаги. Да по той простой причине, что сегодня мы увидели, как народ реагирует на неисполнение обещаний власти. И любой президент, пришедший сегодня к власти, кто бы то ни был, он должен понимать, что единственным источником власти, то же, что у нас написано в нашей Конституции, есть не, есть не президент не парламент, не премьер-министр, а есть народ, и с народом сегодня нужно считаться, и э, в последние месяца народ это показал, поэтому сегодня любой президент, который бы не пришел сегодня к власти, он будет обязан считаться с выявленным народа. Зачастую новому президенту важлива поддержка депутатского корпуса, но мы помечаем, что сам этот парламент ухваливал э, законы из 16 июня, так звание диктаторские законы. Зрозуміло, що люди переорієнтувалися, створили групи. Дехто вийшов із лав фракції, став позафракційним. Але тим не менш, на вашу думку, чи має майбутнє цей цей парламент? Тобто зараз кажуть про те, що треба достроково припиняти повноваження, чи є юридичні підстави для цього? А я думаю, що це потрібно спросити у народа, який стояв на майдані. Нужно ли менять парламент или нет? Или он доверяет тому парламенту, который есть сегодня? Мое личное мнение, то, что э, если этот парламент не сможет работать э, при новом президенте, не сможет работать на государство Украина и на народ Украины, то его однозначно нужно менять. Нужно проводить перевыборы, и парламент должен форматироваться по новому принципу. Ваша фракция готова идти на дочастные выборы? Наша фракция всегда готова идти на досрочные выборы, потому что наша фракция достойно, считаю, выставила в оппозиции, в не сделала никаких шагов, которые бы ее скомпрометировали. Наша фракция всегда выступала на стороне народа. Тогда, чи, чи верите ли вы, что парламент может изменить свое обличие? то по сути есть те политические силы, которые заплывали свою репутацию, але социология кажется, что однозначно вы не можете пройти в новый склад парламента. Вы знаете, Украина, как показала, она неоднозначная, она не однополярная. Поэтому если наша задача будет провести, так как и президентские, так и если будут парламентские прозрачные и честные выборы и показать пример, что Украина сегодня другая, Украина сегодня изменилась. Если придут, безусловно, новые партии, придут новые политические силы, если даже кто-то из, из старых политических сил наберет и преодолеет 5% барьер и как, при э, прозрачных парламентских выборах, то мы увидим, что э, действительно за этих людей проголосовал народ. Что касательно, э, вы говорите, изменится парламент или нет, по сути... Давайте, опять же, обратимся к тем людям, которые стояли на Майдане, те люди, которые делали эту революцию, те люди, которые сегодня поколение у нас достаточно политически активное. Пусть они выбирают, кто должен быть в этом парламенте, а кто не должен быть в этом парламенте. Все сегодня увидели настоящие лица наших политиков. Хто дійсно виступає на стороні народу, а хто це діяти ради того, щоб пропіарити ту іншу політичну силу і себя як мажоритарного кандидата. Ви поважаєте голоси всіх українських виборців? Тому що з одного боку ми пам'ятаємо, як компартію України ви голосуванням змусили покинути сесійну залу, а з іншого боку, за цими ж людьми стоять і українські виборці. Безусловно, и у Компартии Украины есть какой-то электорат, есть определенное процентное соотношение, но я уверен, не такое, как то, которое сегодня мы увидели в парламентском зале. Мы же знаем, что Компартия Украины была затянута для того, чтобы это сателлит партии власти, партии регионов, и мы знаем, что голоса были реально натянуты. Поэтому мы будем уважать, мы обязаны уважать каждого, выбор каждого гражданина нашей страны. Но я уверен, что на следующих внепарламентских выборах или выборах 2017 года мы увидим реальную картину поддержки Коммунистической партии Украины. Но даже если она будет 3% или будет 5%, мы все равно должны уважать мнение наших граждан, потому что Украина все-таки, це єдина страна. Ще одне запитання на завершення. От ті думки, які часто в сесійній залі стосовно знову ж таки повертаючись до комуністичної партії України і до партії регіонів, кажуть ваші колеги, окремі колеги, що треба заборонити їхню діяльність за те, що вони проголошують не зовсім е, такі е, об'єднуючі речі для країни. Тобто, й ви є прихильником цієї ідеї чи ні? Сьогодні дат вопрос піднявся на погоджувальній раді. Ну є процедура. Есть процедура, которую все-таки, и точку в этой процедуре ставит все-таки суд. Сегодня нарабатываются материалы по тем высказываниям, которые говорили не только, мы не говорим только за Компартию Украины, мы говорим за тех народных депутатов, которые действительно призывали к разделу Украины, к присоединению к Российской Федерации, к разделу Украины и к тем сепаратистским высказываниям, которые звучали не только на митингах, но и, к сожалению, к экрану телевизора, с экрана телевизоров. Поэтому ведется работа, я уверен, правоохранительными органами, есть процедура. Эта процедура должна быть полностью отработано, и суд должен поставить точку в этом вопросе. И суд имеет право сегодня запретить ту или, или иную политическую силу или общественную организацию. И уже такие прецеденты были. Разумело. Я вам дякую за разговор. Я дачам нагадую, что сегодня разом с нами был народный депутат Украины Артур Палатный. Залишайтеся с нами. На все доброе.